Заруби противников мечом, разорви их сокрушительной магией или покори своей красотой. Только в Терри ты сможешь создать очаровательную лольку, вооружить ее огромным сюрикеном и кружиться в смертельном танце, неся погибель всем окружающим. Тебя ждут эпичные боссы, фри-ПВП с нон-таргет боевкой и много новых друзей. Присоединяйся к тысячам других игроков в одну из лучших MMORPG в аниме-стиле. Ссылка в описании. Кто из нас не любит вкусно поесть? Будь ты маленькой девочкой или взрослым мужчиной, неважно, всех нас всегда объединяла страсть к еде, только если ты не болеешь анорексией, конечно. Еще с давних времен национальная кухня каждой страны отличалась собственными кулинарными изысками. Где-то мясо готовят с кровью, где-то предпочитают ему рыбу, а кто-то вообще включает в свое меню улиток и жареных кузнечиков. Вот и в России в еде есть своя специфика. Давайте посмотрим, как японцы преподносят в аниме культуру питания нашей с вами страны. И по традиции начнем с наиболее известного русского блюда. Борщ популярен как у нас с вами, так и за рубежом. А когда какой-нибудь иностранец пытается произнести название этого блюда, звучит очень нелепо и забавно, особенно на японский лад. Кстати, в аниме борщ встречается довольно часто. Так, в военной хронике маленькой девочки на обеденных столах можно заметить блюдо, которое без сомнений выглядит как борщ. В аниме «Юрий на льду» антагонист Юрий Плесецкий грозится превратить своего соперника в борщ и расплескивает по столу это самое блюдо. А герои аниме «Город-замок Данделион» даже назвали кота в честь нашего с вами популярного супа, которым и они не прочь себя побаловать. Борщ борщом, а хочется чего-нибудь и на второе. В принципе, в России нет как таковых специфичных запоминающихся блюд на второе. Однако, если постараться, то парочку найти все же можно. Так Рика, главная героиня аниме «Чудачество любви не помеха», ходит по супермаркету со своей младшей сестренкой в поисках тушеного мяса, чтобы научить ту готовить бефстроганов, довольно известное блюдо в России, а заодно и стать хорошей хозяйкой. Будем надеяться, что у Рики получится это сделать, и ее сестренка станет такой же милашкой. А мы продолжим поиски горячих блюд в аниме. Еще одним примером нам может послужить эпизод из аниме «Повар-боец Сома», где главный герой готовит блюдо под названием «Стейк Шаляпина». Блюдо довольно известно как у нас, так и за рубежом, не только в силу своего вкуса и уникальной сервировки, но еще и из-за интересной истории, которая с ним связана. Кстати, это блюдо подают в ресторане, из которого оно пошло и по сей день. Говоря о еде в России, нельзя не упомянуть пирожки, еще одно слово, при произношении которого иностранцами ты с трудом сдерживаешь улыбку. Пирожки. Пирожки? Так, в одной из серий героиня аниме «Восточный Эдем» пробегает вывеску с надписью «Пирожки». И пускай эта сцена длится очень недолго, думаю, эти самые пирожки пользуются у японцев популярностью, раз заслужили отдельного упоминания на уличных баннерах. В аниме «Негима» мы застаем героев за поглощением мясных булочек, утыканных флажками разных стран. Среди прочего, мы видим здесь и булочку с флажком России, съев которую главный герой заявляет, что булочка эта была на вкус как пирожок. Чем вам не проявление любви к русской кухне? А в одном довольно известном аниме «А ты думал, что твоя жена в онлайн-игре на самом деле не девушка?» игрового персонажа одного из героев так и зовут – Пирожки. Странный выбор имени, но все же лучше, чем если бы имя это было дано в честь следующего участника нашего топа. Водка – традиционный алкогольный российский напиток, который встает по популярности на одно место с матрешками и нашим президентом. А зарубежные клише, связанные с этим горячительным напитком, не уступают стереотипам о том, что в России по улицам спокойно разгуливают медведи. Водка встречается в аниме довольно часто, своего рода фан-сервис только для более взрослой аудитории. Так, например, персонажи аниме «Ковбой Бибоп» не прочь побаловать себя этим напитком. Да и неудивительно, ведь герои почти в каждой серии проводят часть своего времени в разных барах на космических станциях. Будем надеяться, что Спайк, если он и выжил, не сопьется и продолжит свои странствия по разным планетам в поисках опасных преступников. Для героев следующего аниме алкоголь также является частью ежедневного рациона, что, конечно же, касается и водки. Темнее черного, алкоголь здесь занимает далеко не последнее место. Да и что еще делать в России зимой? А в эндинге не самого популярного, но невероятно динамичного и безумного аниме под названием «Фури-кури» внимательный зритель может обнаружить перцовку на подносе и даже заметить надпись «Русская водка» на этикетке.
Но достаточно о такой деликатной теме, как алкоголь. Пора обратить внимание на еще один популярный в России напиток, а именно чай. Однако здесь речь пойдет именно о русском чае, приготовленном особым способом. Поэтому Муге придется устроить чаепитие с тортиком где-нибудь в другом месте. Что ж, вернемся к основной теме. Например, если заглянуть в ресторанчик «Русские суши» из аниме «Дюрарара», то можно наткнуться в здешнем меню на такие изыски, как несъедобные кремлевские онигири и зеленый чай в традиционных стаканах с подстаканниками, выполненными в российском стиле. Будем надеяться, что Деннис и Саймон Брежнев, русский негр, работающий промоутером в японском суши-баре, добьются успеха и сделают русский чай популярным во всей Японии. В еще одном, в этот раз куда менее известном аниме под названием «Алисон и Лилия», герои пьют чай с вареньем, что выглядит очень аутентично и по-русски. А в одной из серий комедийного аниме «Мелочи жизни» мама героини Мио предлагает выпить той русского чая. И это не домыслы, взгляните сами. ほらミオロシアンティーだから Кстати, мы чуть не забыли об одной важной особенности. К чаю всегда подают что-нибудь сладкое. К счастью, лольки из аниме «Девушки и танки» всегда готовы угостить нас пирожными картошка и фирменным русским печеньем. Да и вообще в этом аниме даже говорят на русском. Пирожная картошкаもどうぞ печеньеも Что ж, все пирожные съедены, чай допит, а самовар остыл. Осталось сказать спасибо. Спасибо. Ставим лайки и обязательно пишем коммент, где вы еще видели русскую, украинскую или белорусскую кухню в аниме. С вами был Макс. Пока!